Щодо крові, як сказав Валерій Кур, так от Олег Сільницький, одесит і командир роти УНСО. Боєць, який зараз після поранення проходить реабілітацію, незручний для командування, можливо, але людина, яка е, реально пройшла усе вогонь і воду. І Олеже, як, на вашу думку, головна Біда нашого от того, що називається АТО, а насправді це війна, в якій чомусь ми, які могли бути дійсно переможцями, займаємо таку позицію. Я не розумію, як це можна казати людям, що по вас стріляють, а Ви ховайтеся і перечекайте. Ну що це? Ну, моє мнение завжди була однозначним. Во-первых, если мы говорим, у нас идет антитеррористическая операция, то с террористами вообще не о чем договариваться. А Никто, ни одна цивилизованная страна не договаривается с террористами. Террористов уничтожают. Этим все сказано. Э -э Минские домовленности. Ну, хорошо, прекрасно. Никто же не против. Никому эта война не нужна. Если можно решить ее мирным путем, ура. Не надо, чтобы люди гибли заканчиваю войну, и все, и поехали строить мирную жизнь. Но на секундочку. Когда идут, как говорят футболисты, игра в одни ворота, ну раз тебе отдали по роже, второй раз дали тебе по роже. Сколько можно терпеть? Пора прекращать уже это дело и решать вопросы по-взрослому. Если вы не можете решать, значит, идите в сторону, дайте возможность тем, кто могут и умеют решать, и знают, как это решать. И вот сколько раз, скажите, вот, э, потому что мы весь час, вот, информация от фронтовиков приходит, нас выступают. Как только э, вы не ужгоживаете с Киевом какие-то операции, все вдаётся. Как только высшее командование втручается, выходят Иловайские котлы, Донецкий аэропорт. Ну, вы понимаете, это такая больная тема. Я, э, я не, хочу, не хочу никого винить, не хочу никого обвинять, потому что... Ну, как говорится, я, я за руку не ловил. Если бы споймал бы за руку, это бы руку оторвал бы нафиг сразу. Вот. А так, ну, может быть, потому что эти операции разрабатываются, опять же подчеркиваю, разбер, разрабатываются людьми, которые не умеют разрабатывать эти операции. Не знают, как руководить войсками. Потому что ни для кого не секрет, каким образом большинство наших генералов получили свои генеральские погоны. Вот. Сейчас очень много грамотных... Майоров, подполковников, полковников. Ну, конечно, навряд ли президент смотрит нашу при передачу. Но, может быть, кто-то из тех, кто к нему близко находится, Дивляться смотрит. Путин, да. Да. Передайте ему, пожалуйста, пускай обратит внимание на этих людей, уберет безграмотных офицеров и поставит людей, которые могут и хотят воевать и умеют воевать, умеют командовать людьми. Сколько мы можем размениваться, сколько мы можем людей терять просто так? Из-за того, что какой-то дебил приехал зарабатывать всякие какие-то там очки. смотрите, я, я был в АТО, я руководил операцией, дайте ко мне орденок какой-то. Я бы тебе дал бы ее. Вот вам и не дадут, как говорится, Олег. Я знаю, что, я знаю, что вы спорите часто. Ну, естественно, есть наказы, которые разумная людина не будет выполнять. И Олег не раз Давав, так би мовити, зрозуміти це вищому командуванню. Тому, як сказав йому його Комбриг, героєм України тобі не бути. Але нехай не бути. Ви знов-таки, після важкого поранення знаю, знов-таки до своїх хлопців. Обязательно. От. Так за що воюємо? За Україну. От так. За дітей, за жон своїх, за матері. За кого ми ще можемо воювати? Ми не за президента воюємо, не за парламент наш. парламент и президент это все относительно сегодня одни завтра другие а украина была есть и будет она наша земля и за нее знаете я хочу сказать что э... умереть это не самое страшное это не самое страшное и вот не помню кто сказал сказал замечательно по моему такую фразу что э... смерть в... в бою за родину это жизнь. Вот я своим ребятам всегда об этом говорил, вот когда мы на базе еще были, когда я их учил, подготавливал как бы к войне, к смерти, потому что к смерти надо быть готовым. К сожалению, война без смерти не бывает. Хотелось бы, чтобы их было как можно меньше, потому что мы действительно теряем лучших ребят. Вся сволота и паскудство, оно остается здесь. Они когда-то... один из наших лидеров Анатолий Лупанос э е да. сказал замечательную фразу: "Чем дальше, так передовойте больше лучше вооружённых людей и и больше героев". И помер Анатолий Лупеницы, э мало кто, действительно, зверхников віддали шану цій людині. Простий в побуті, зрозумілий всім. Ну от перед вами Бандерівець, так би мовити, Говорящий на языке. Так. Всю жизнь Якого на всю Так, Кого утискали, языке. мабуть, да, да, путінські, да. це за нього йдуть вою... воювати ті, кого ми називаємо ополченцями ДНР, ЛНР. Вони за вас воюють, а ви їх. А я їх убиваю. А э, російських дійсно військовополонених вже брали ну, і могли б уже користатися цим. Але ну, куди вони діваються? От... Ну, це треба спрашувати у Служби безпеки. куда их девают, что с ними делают. Ну, я как бы не хочу в такие дебри лезть, это, по большому счету, это не моя, не моя забота. Мое дело Родину защищать и делать это по максимуму, как только это можно. Вот, и, и а еще самая главная моя задача сохранить побольше жизней. Ну, я знаю, что хлопцы, ну, звонили, коллеги рекомендовали взять Олега, несмотря на поражение, сюда в студию сказали, что действительно, и вдячнее ему за то, что сберегает жизнь. Разведники, чего э, действительно не вистачає. Вот дослухаются до э, порад разведников и оперативно реагируют на то, что вы даете информацию. Да ну есть, я же говорю, все зависит от командира. Вот. Ну, вот наш командир, вот командир нашей бригады, вот первый, это, ну, это боец. Профессионал. Да, это боец у него у него даже э, ну есть такое как бы его его называют, Женя Война вот это ну вот жесткий такой вот ну, настоящий настоящ, офицер да настоящий боевой. офицер ну конечно у него тоже как у всякого есть свои перегибы но я это обсуждать не хочу главное что он вот он он, он, он в этом отношении он правильный мужик вот именно знаете э, вот еще раз повторяю, вот настоящий офицер вот за это я ему как бы вот, Большое мое к нему уважение за это. А, ну, что он сказать? Ну, знаете, когда, когда разведку используют как штурмовую группу, о чем можно говорить? Да. Не потому используют как штурмовую группу, потому что вот, наплевать на них, потому что послать некого. Надеюсь, что сейчас как бы, ситуация немножко изменилась в этом плане. Потому что, как бы там ни было, разведка все-таки элита. Разведчика, чтобы подготовить даже э, мало мальского такого разведчика, ну минимум полгода надо. Это я, ну это я так говорю. Вот. А простого штурмовика можно подготовить за полтора-два месяца. Там и и разбрасываться, разбрасываться такими людьми, конечно, это, это, это большое расточительство. Это все равно, что, я не знаю, гвоздь забивать танком. Грубо да, говоря. Да. Вот. Ну и опять же понимаю. Еще раз вот спросили прислушиваться к советам или не прислушиваться. Все я повторю, что все зависит от командира. Если командир как бы толковый, грамотный, он прислушается к любому совету. Дело не в том, что там и мое я, а он берет вот со всяких родничков, скажем, да, и получается у него большая кружка хорошей воды. Вот. А если он как бы бестолковый, так он начерпает из козьего копытца, напьется и сам козлом станет. Да ну, хорошо бы сам стал козлом, из-за того, что он стал так, козлом, люди, другие попадают под людей. раздачу. Вот это вот всегда обидно, конечно, и больно. И были безглуздии, действительно, на заказы разведникам. Ну, Олег не расскажет, но мы знаем про то, что там буквально дебальцева э, Дебальцево Иловайск, и Лавайск, и там, где в Дебальцево, скажем, покинули в зброю. Молоді солдати, яких кинули туди і вони побігли, то потім розвідників чомусь вирішують посилати туди, але командир роти дає відсіч генералу, який в принципі не має права так робити. Тобто, була, мабуть, ви е, прикинули оцінку один автомат Калашникова і життя людини. Ну так. Да. Знаєте, Ну, вообще, я же говорю, на, так, на такую тему всегда больно говорить, потому что... Ну, если делает, делает ошибку умный человек, это одно. А когда ее делает э, глупый, это совсем другое. Если у тебя э, не профи, еще и дурня, великие э, зерки на погонах, а таких чимало, у нас, по-моему, президент э, не так давно, в том роте, в минулому. Додав еще 38 генералов до батальона генералов. У нас их больше, чем в будь-якій стране. Знаете, вот есть президент сдал, с одной стороны, как бы правильный указ, что э, там командовать там, на, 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 высокие должности и очередные воинские звания там, высокого ранга будут получать только те, кто прошел АТО. Так если вы знали, сколько подполковников появилось в 100-километровой зоне, там, я не знаю, когда-то был, вот если вы знаете, город Выборг такой. Так, так, так. Ну, ну я возвращаю. прошу прощения у зрителей, ну, из песни слов не выкинешь. Так его называли город камней, бледей майоров и бронетранспортеров. Так, вот, так вот у нас, место. Да, какая? так. вот у нас сейчас вся 100-километровая зона подполковничья. Вот, блин, Такая. плюнешь и подполковника попадешь. Ну, вот, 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 вот как выполняется приказ президента. Приезжают до вас еще и депутаты народные. Не, ну и... то, что они приезжают, это хорошо. Пускай приезжают, пускай видят. Может быть, это как бы пойдет на пользу. Лишь бы только, если бы они ездили туда не пиариться, а действительно для дела. Чтобы помогать как-то, а то АТО и так далее. Вот, вот смотрите, выделяется Министерство обороны большие деньги на, ну, на войну. да, Величезные. Да. Если бы вы видели, на какой технике я ехал в зону боев, вам бы страшно стало. И тем не менее на складах стоят хорошие, хорошая техника. А давали э, законсервированную еще с афганской войны. Ее вот так краской покрасили, мне дали, нам дали э, БМД-2, три э, машины. Мы выехали на полигон, по одному выстрелу сделали, и все, и они накрылись. Ну, 60-х руки Ну, так, э, не, ну, суть, суть не в этом, суть в другом, что... Э, мой, вот мой старшина ездил, там, я не помню, на какой склад за техникой, к нему этот начальник склада подходит, говорит, э, тебе хорошая техника нужна, отслюняв ага. немножко. Ну, он ему отслюнявил, Харю натоптал так, что его еле Молодец. от него оторвали. Ну, это ваш. Ну, он, да, он просто тоже афганец бывший, такой правильный мужик. Юра, привет. Поэтому, как бы, ну, и получили ту технику, которую запланировано. И несмотря, что вот у меня ребята были э, механики, что называется, от Бога, они там и за свои деньги, волонтеры помогали, всячески эту технику как бы реанимировали, но ну, она своим ходом дошла до, до места назначения и стала. Все. Ну а вот. он-то галочку поставил, что он дал хорошую технику, соответственно, куда-то хорошая техника ушла? Там девят да слюня была. Это в лучшем случае, там mm -hmm. где росли, а может быть просто он ее спулил, там у него уже давно, допустим, ГАЗ-66 уже давно на металлом списан, а он новенький, как, как будто бы он его дал нам, а мы на нем поехали, ну вы поняли, да, схема какая. И я, я считаю, что очень, очень хорошо, очень, очень по-взрослому надо эти склады проверять и людей, которые на этих складах сидят. А да, их таких очень дуже много, их же никто не чипает. І, на... І ще одна хвороба у нас це повна безвідповідальність. За 24 роки ніхто ні за що не відповів. А зараз, якби було введено, хоча б там військовий стан. Ну да, во-первых, военные прокуратуры должны работать более жестко. Вот мне очень нравится, как сейчас новый прокурор работает. Матиосов? да, по-моему, не заангажованный. Не-не-не, вот он, вот он умничка. Есть, конечно, еще, но он не может все обхватить, но это уже нюансы. Главное, что пошел процесс, говорится, лед тронулся, господа присяжные, да, как говорил Бендер. Молодец, мне он очень нравится в этом положении. Вот надо, почему военные прокуратуры бездействуют? Почему Потому, не проверять? Постоянные проверки да. складов должны быть. Постоянные проверки складов. Постоянно проверять, что приходит войска, как, как продукты. И, ну, это, там такой фронт работы, который нужно пахать, не перепахать, что называется. Ну, я не знаю, я за все время, что вот я был в зоне АТО, я ни одного военного прокурора не видел. Так что военного прокурора? Я ни ни, ни одного смешавца не видел. Мы пришли, мы пришли к нашему Камбригу, говорим, мы там едем через территорию. Есть дом, есть, ну, у них просто как бы с этой стороны окон нет. Так есть дом, из которого выходят муж с женой и стоят вот и смотрят, как мы идем. Только мы проходим, значит, сразу начинается обстрел. Я говорю, давайте их просто мы права не имеем. Я говорю, так давай смешаться, сообщим, что, значит, такая вот ситуация. Говорит, а где-то здесь хоть одного смешаться. И это беда, и беда еще Олег. Ну вот действительно, про технику говорим. Сейчас такая война, что и вас поранено... Вони застосовывают найновішу технику. Проти нее. У нас у нас же действительно. Выпускаем. едет, действительно. Выпускаемо. Але э, чи багато ви її видели там на передовій? Да нет, ну у нас в основном как стандартные стрелы, то есть это самое грады, пушки, рапиры, танки Т 64 все вот это вот все да. Минометы. Ну как бы. Да ладно, старое. Пускай бы хоть старе старое это было, понимаете? И вот да, и вот, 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 ну я с одной стороны как бы понимаю, может быть здесь генштаб, они как бы хотят сохранить технику, потому что неизвестно вдруг Россия попрет, и там начнется уже взрослая война, и для этого как бы надо сохранить технику. Хорошо. Ну, с другой боку, так та же техника, <кхи> они не встигнуть выкористать, еще и изнищить. Нет, я говорю, хорошо, я как бы это понимаю, не вопрос. Но почему не, не, не дают команду, вот, допустим, э, почему не дают работать э, спецназу? уже Почему я не я дают хотел работать спецназу? Таким профессионалам, как ваши хлопцы, как спецназ. Чему? Я вот не, я не могу понять. Это мучает всех. Это сейчас война спецназа? Начинаю однозначно. Да, даже, даже пускай не, тут, не, не этот момент так называемого перемирия, да. а вот даже когда были, были активные боевые действия. Мы знаем, что идут колонны. Мы знаем, когда они будут идти. Знищите Почему их там. не уничтожать? Хорошо, вот нам нечем. Нам, у нас туда мы не достаем артиллерии. Там поднимать авиацию, значит, нашу авиацию собьют. Да, боже мой. Одна диверсионная группа, этой колонны нет. Да. Все элементарно, все просто. Это же, ну, это наука, это, ну, азбука. Я... Значит, командование не владеет этой обеткой. Да, все... Тут... Чи не хочет владеть? Да я уже, да я даже я даже не знаю, чего они хотят. И, ну, блин. Вот вы знаете, вот вы, вы поедете на, на, на передовую, да, и поговорите, с, даже, даже вот те ребята, которые были мобилизованы, которых силы, что называется, загнали, да, да у них уже, во-первых, совершенно другое восприятие. Живые они были. на все уже смотрят совершенно другими глазами. Вы спросите у любого из них, скажите, вам нужно такое перемирие? Я даю гарантію 99,9%, що скажуть «нет». Потому що це не Так. Над нами весь мир сміється. Це дійсно. А сміються, тому що ми ніяких дій не вчиняємо. Внутрі, всередині країни, реформ немає. На фронті немає не те, що успіхів. Немає надії на те, що те, що називається, Олег сказав, хіба це перемир'я, що воно колись в принципі в щось перейде. Нормальные, есть нормальные рейки. А воины есть. И можно, ну, снова таки, по-моему, уже за год войны спецназ подготовленный, и можно будет подготовить. Я, я еще раз повторяю. И вы своих ловцев готовили тут нас, несколько месяцев. У нас есть достаточно профессионалов. Достаточно профессионалов. И было проведено несколько очень успешных операций нашим с спец, нашим спецназом. Я не буду сейчас называть. Так, так, меня, так. Да. Но да, дайте людям работать. Дайте людям работать. Они, для, они, за это, они под это заточены. Они знают, как это делать. Они умеют это делать. И самое главное, они хотят это делать. Сколько ж можно их тримати, перегореть? Людина кожна может. И совсем по-другому дивитись. Э, они дивляться на то, что в тилу делается. Так что, то, что говорили предыдущие наши комментаторы в той студии, Воно, не дай Боже, может быть, потому что люди там на разумение потом переходят в по-моему, так. И знаете, вот большие, вот когда вот Майдан, Майдан победил, потом выборы президента, большие выборы были, большие Надеюсь. большие надежды да. Да, были на нашего президента. Во-первых, ну что говорить. Все прекрасно знают, что это действительно был первый президент, который был выбран именно народом. И легитимно? Да, и чтобы именно там путинский, народом, без казалось, всяких да. там э, приписок, без, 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 без ничего. <coughs> Я прошу прощения. Вот, и на него были большие-большие надежды. За, за, год, за год президентства, ну... Ну сделано, конечно, чуть-чуть, но это практически считайте, что ничего. Да, но ну, можно как бы списывать на то, что война идет и так далее. Но не, можно списывать. не хочется списывать, да. не хочется. Я еще очень очень надеюсь на то, что может быть, может быть, он не до конца владеет ситуацией, которая происходит. Может быть, до него до нее не доносится, да. прикрывается. А, вот. Но ну, я очень хочу верить, что все-таки. Э Наш президент, ну я не хочу сказать, возьмется за ум, это неправильно, разберется в той ситуации, которая сейчас происходит в стране, и наконец-то начнет делать то, на что надеялось наше общество, когда его выбирало. Хочу сказати, що знов-таки до професіоналізму команда має бути професіональною і державниками. Олег, коли потрапив в Донецький аеропорт, запропонував ну елементарно з точки зору будь-якого начальника операцію, яка б взагалі перевернула і ми б не мали тієї проблеми трагедії Донецького аеропорту. Як ви пропонували, що зробили? Ну я просто сказав, я предложив зробити те, що зробили потім бойовики. Вот. Это буквально було, мабуть, за дні 5-6 до цього. Ну, мені сказали, що ти що здесь найумний, займайся своїми ділами. Ну, тобто в ітозі потім закінчилось все, все тим, чим закінчилося. Да. А пропону... запропоновано було, щоб було зрозуміло телеглядачам, заманити їх туди вже в замінований цей термінал, підірвати його разом з ними, завалити їх там. І потім зачищати вже те, що лишалося. І це одразу перемога. Ні, сказали розумні в лапках воєначальники. Ну куди лізе? Офіцер, командир роти розвідників. А якби е, зараз в Генштабі дійсно з'явилися ті. Дуже багато говорять, що от офіцерів туди беруть, в Міністерство оборони, в Генштаб, ви чули, щоб хтось з бойових офіцерів вже став там. В Кириновом аппарате. Ну, я, честно говоря, не знаю. Не бачил Не, не знаю, да. Ну, вы же поймите, что... Э, ну, понимаете, когда, когда глупый начальник берет к себе э, умного подчиненного, О. он же на его фоне будет выглядеть дураком, значит, рано или поздно это кто-то заметит из вышестоящих, его снимут. А зачем ему с теплого места уходить? Он к себе дурака подтягивает. Вот и получается, что таким вот образом. Я еще раз подчеркиваю, я не, я не хочу говорить огульно о всех. Не, ну тут же все аксиоматично. Есть, да, да. есть, есть грамотные, грамотные, но, к большому, большому сожалению, их, их очень мало. Вот. И они, по, по большому счету, они не влияют на решения, которые принимаются. А принимают решения люди, которые... Самые за таким принципом и делают. Скажем, ну, да. тот же генерал Кольчицкий кому-то был очень неудобен, потому что он боевой генерал. Загинув. К а, к так, один, так. один із немногих генералів. Знаєте, е у нас є е ще вот старе времена, де да нет пророка в своєму Отечестві. Більшому сожаленню, це правда. Да, от, э... Ну, Що казати? Знов таки, цей принцип от Олег э, розклав все по поличках. Дійсно, ми тому маємо те, що маємо. Що кожен, у кого ну, будемо говорити так, великі зірки. Але е, тут е, не дуже багато цього сіро, сірої масиці. Він, звичайно, ж собі не візьме підлеглі чи в заступники людину, яка має досвід, професіонал, незручний для нього, ну і розумніший. Так що, оце біда, по-моєму, всієї нашої країни, біда нашого уряду, біда очільників Верховної Ради, біда і президента. У нього в команді чимало таких людей. Є е, розумники в п'ятій колонії, скажімо, зараз просувають дуже активно пана Фірташа і Льовочкіна. І це буде біда, звичайно, тому що вони розумніші багатьох тих, що оточують президента. А це буде страшна біда, і фронтовики цього не зрозуміють. Так що е, треба з цим боротися, і ну, я, звичайно, розумію, що вам зараз цей тил уже отак ви хочете до своїх хлопців. Mm -hmm. Як вони там? Ну, к большому сожалению, пока меня не было, я довольно-таки долго учился. Ну, такая же башка пораны не лестил. Да, пять месяцев. Вот, и к большому сожалению, у меня вроде были потери и погибшими, и ранеными. Для меня, конечно, это большое горе, потому что я всех, да что что их, я их родных знал, и когда мы уходили. Я обіцяв, що я зроблю все для того, щоб вони всі вернулись. К Большому сожалению я своє слова не здержав. Але якби так усі, усі командири там на фронті цим переймалися, то я думаю, що не було б і Ловайського котла, не було б і Донецького аеропорту, не було б і Дебальцева. Тому що. Ну тут, тут в Києві не переймаються цим. Вони не знають цих людей в обличчя, вони нічого не обіцяли їх матерям, їх дружинам, їх сім'ям. І тому, але же, спасибі вам за те, що ви відвідали нашу студію. Будемо тримати зв'язок, і тепер наші тележидачі будуть стежити за ротою розвідників УНСО. тому що у неї такий командир, яких хочеться побажати усім там на фронті, людина, у якої є совість. Серце, мужність і фах хороший. Військовий фах. Він професіонал. Олег, спасибі вам і одужання, тому що ви потрібні там. А вам, шановні телеглядачі, ми дякуємо за увагу і розуміння того, що ви дивитесь і що ви чуєте. До побачення.